Чтобы прыгнуть на кувшинку, нажми на бегу клавишу Ctrl. По воде ходить дело долгое. Гораздо быстрее получится, если прыгать по кувшинкам, понял? Берегись колючек, Шрек, а то мне придется их зубами вытаскивать из твоей шкуры. Разбойники! Шрек, я помогу! Нет, не... К тому же, Шрек 6... Задумал. Такому кусту нельзя верить. Цветочные драконы и шутки слушают, все же там. Да, у меня корни были, я тоже злился. Это дерево надо как следует мыть. Слушай, я не ботаник, но это дерево я не ботаник. Сохранился. Я на тебя плевать, какие-то не... Он собрался стащить нашу землю. Наконец-то подеру. Кис-кис-кис. Когда ты будешь готов к встрече с Создателем, скажешь. Не поймите меня неправильно, сеньор, но это слишком просто. Задержать посторонних! Сохранена.
как-нибудь. Игра сохранена. Йо, какой я красивый, просто жуть. Игра сохранена. Если я упаду в эти помои, моя прекрасная шерсть погибнет, и я умру. Молодец. Санта-Мария домика, бац! Ай! Сохранено в лучшем виде. Испачкаюсь, умру от стыда.
Еще миг, меня будет не видно. Если я упаду в эти помойки, моя прекрасная шерсть погибнет, и я умру. Я их задержу. Вы двое, прочь! Если кто меня красавчиком назовет, убью. И тебе доброго дня. Сохранено в лучшем виде. Молодец. Скучно тут, монетка, наверное. Эй! Все очень трогательно, только дай-ка я лучше пойду своей дорогой. Вот мой сердце. Притишь мои объятия. О, совершенство. На нас прыгает огромный злобный пряник. Катапультом на стены вынесем молочные заряды. К бою, братья, враг силен. Какие будут указания? Я возьму за дело. Какие приказы, Шрек? Давай разломаем ворота, заберем звону, об остальном потом.
стены прорви, нам надо в замок. Мой герой. Вот тебе подсказка. Давай от молока подальше держи. Вот в чьих жилах течет сахарный сироп, не ведает страха. Против имбирного пряника у них нет ни единого шанса. Холодные бомбы. Корова Буката! Помни, не бей за рулем. Ужас! Внимание! Противник использует... Вот луковицу шинку, бога! Молодец! Опа! Если кто меня красавчиком назовет... Неужели мне не с кем драться, кроме тебя? Я тебя достану. Я не пара. Ты недоразумение. Прости. Извини. Вот тебя. Если я буду в нее бросаться едой, в лучшем случае платье и заляпу. И тебе доброго дня. Вообще, это ниже моего достоинства. Ну, ясное дело. Клин клином вышибаю. Ты зря тратишь мое время. Если кто меня красавчиком назовет, убью. Мне это так нравится. Дай ей отведать той ужасной стряпни, что она сама сготовила. Thank you.